Еще немного очень редких животных. Флоридская пума – самый редкий подвид пумы. Другое ее название – горный лев или кугуар. Обитает она в лесах и болотах Южной Флориды, США. Активность кугуар проявляет лишь в ночное время суток. Добычей этой кошки становятся горные бараны, олени и лоси, а также кролики, белки, мыши, ондатры, еноты, бобры, броненосцы, дикобразы и даже крокодилы. При скудности естественной кормовой базы кугуар может нападать на домашнюю птицу и скот фермерских хозяйств. Ее численность в природе составляет около 160 особей. Причиной вымирания стало в основном осушение болот, спортивная охота, отравление и скудность генетического материала, ведущая к инбридингу, в результате чего появился загнутый кончик хвоста. Вид занесен в Красную книгу со статусом в критическом состоянии. Тигры эти родом из Бенгалии, являются родственниками амурского тигра. Их можно встретить исключительно в зоопарках, где на сегодняшний день содержится около 30 животных с такой окраской. Золотые тигры встречаются еще реже, чем белые. Такой необычный цвет придают изменения в генах, отвечающие за окрас животного. Пока что нет единого названия этих тигров. Некоторые называют их из-за окраса клубничными. Золотые тигры несколько крупнее других тигров, и у них более мягкая шерсть. Откуда они берут начало, ученым пока не удалось выяснить. Северный вомбат с волосатым носом или яминон – австралийское сумчатое млекопитающее, которому грозит вымирание. Его длина около 1 метра, нос покрыт шерстью и напоминает свиной пятачок. Он очень важен в выживании животного, потому что легко позволяет обнаружить еду в темноте по запаху. Мех белый или коричневый, на ощупь очень мягкий, дорого ценится на черном рынке. Вомбаты роют норы при помощи мощных передних зубов и сильных когтей. Сумка расположена сзади, это защищает детеныша от грязи, когда мать копает. Осталось только 115 особей этих животных, обитающих в дикой местности, и все они живут в национальном парке Эппинг-Форест в Австралии. Винторогий козел или мархур – парнокопытное млекопитающее из рода горных козлов семейства полорогих. Название мархур переводится как «поедающий змей» и связано с верованиями жителей Афганистана, что винторогий козел намеренно разыскивает змей и поедает их. Название вида связано с формой рогов, закручивающихся наподобие винта. У самцов на шее и груди подвес из удлиненных темных волос. Рога достигают 1,5 метров и более. У самок небольшие рожки длиной 20-30 см. Винторогий козел живет на крутых склонах ущелий, скал и обрывов на высоте от 500 до 3500 метров, питаясь травой и листьями. Это один из символов Пакистана. Раньше этот вид часто встречался в западных Гималаях, Кашмире, Малом Тибете, Афганистане и Таджикистане. Сейчас винторогие козлы занесены в Красную книгу и отнесены к вымирающим видам. Красный, горный, гималайский волк или буанзу – хищное млекопитающее семейство псовых, находящееся под угрозой исчезновения. У него густая длинная рыжевато-красная шерсть, длинный пушистый хвост, на голове вокруг глаз и на носу темный узор. Он близкий родственник серого волка, считался вымершим с 1980 года, но человек успел сохранить в неволе 20 особей. С тех пор популяция увеличилась до 207 волков. Стаю красных волков выпустили на волю, где они успешно прижились. Охотиться на них строжайше запрещено. Красный волк предпочитает жить в горах, поднимаясь на высоту до 4000 метров. Сейчас в природе обитает около 100 этих хищников. Одинокий Джордж – самец галапагосской черепахи, считавшийся последним и единственным представителем подвида абингдонская слоновая черепаха. Джордж был символом охраны природы на Галапагосских островах. Черепахи этого вида жили до 200 лет, были весом до 400 кг и сохраняли способность к воспроизводству до конца жизни. В течение десятилетий зоологи безуспешно пытались получить от Джорджа потомство. Одинокий Джордж скончался 24 июня 2012 года в возрасте около 100 лет, так и не дав потомства. С этого момента подвид абингдонской слоновой черепахи считается вымершим. После вскрытия черепаху забальзамировали и выставили в местном музее. Однако новые анализы ДНК, собранные у более 1600 гигантских черепах,
говорят о том, что животные этого вида, скорее всего, еще живы. Ученые уверены, что смогут восстановить представителей абингдонской слоновой черепахи, которые очень важны для экосистемы Галапагосских островов, и тем самым сохранить эволюционное наследие. Дикая природа – это один из самых больных вопросов человечества. Благодаря жизнедеятельности человека редкие звери и птицы – это уже довольно частое явление. И несмотря на все старания ученых, зоологов, общественности, каждый год на планете продолжают исчезать какие-либо представители животного мира. На очереди землеройки Сан-Томе, гигантская уховертка, оранжевая жаба, комодский варан, калифорнийский кондор, новозеландский совиный попугай, красноногий ибис, японский журавль, купрей, лошадь Пржевальского, дальневосточный леопард, снежный барс, орикс, айе-айе и многие-многие другие. Очень важная задача – приложить максимум усилий, чтобы наши дети и внуки увидели этих замечательных животных не только на фото или в музеях. Если вам понравилось наше видео, ставьте лайки, оставляйте комментарии и ваши пожелания и подписывайтесь на наш канал.